Ты пришел на телек, тебе телек говорит: слушайте, хорошо, нам нравится ваш проект, вот вам деньги на пилотку, идите снимите пилотку. Ты пилотку снял, принес обратно, они говорят: о, интересно, прикольно, вот вам еще деньги на 10 выпусков. Нахер это надо? Ну действительно, нахер ему надо, а может быть он лучше там банкиром будет. Как часто вообще приходится слышать в адрес ваших продуктов уят? Ну или редко? О, ну частенько бывает, частенько бывает. Фильмы — это не самый коммерчески выгодный проект. Например, вот есть фраза «маглы не поймут». Всем привет! Это проект «Люди в деле». Мы разрушаем стереотип о том, что в Кыргызстане нельзя добиться успеха, заработать деньги в бизнесе, если нет связей. И сегодня мы находимся в парке любви, где расположена студия человека, который превратил любимое дело в доходный бизнес. Человек, который прошел путь от простого КВНщика до основателя компании 1.1 Studio. Сегодня с нами Данияр Болотбеков. Как вообще начинается утро человека, который создает эти знаменитые вайны, эти знаменитые по лицу так скетчи? Пах, пах, папа, вставай, вставай. Вот так начинается утро. То есть жена вместе... Жена как бы не. Жена ночью бьет меня всю ночь сначала, а потом утром с утра уже сын бьет. Буквально вот по дороге сюда посмотрел вайн про идеальную хозяйку. Ага. Насколько вообще правдивы сюжеты? Ну это было, такое бывало, она рассказывала, такое бывало, это ее придуманный скетч, то есть периодически она тоже придумывает, я ее заставляю, а так она бессовестно только хайпует на мне, понимаешь? Что показать? Ну это наш холл, в общем, наш холл, здесь у нас все наши проекты, которые, ну это не все проекты, это, скажем, проекты, которые, так скажем, поворотные были, те, которые как-то повлияли на жизнь студии. Это наш первый фильм «Биртуганчик». Мы с него собрали на тот момент рекордное количество денег, но он был самый кассовый фильм своего года. Потом его со временем переехал «В поисках мамы». Потом пошли вот все эти проекты, которые как-то повлияли. Вот сейчас мы 1.1 Studio Music Label открыли. Сейчас будем продюсировать музыкальных артистов, помимо видеоконтента. То есть это будет собственный большой лейбл, где будете набирать ребят? Ну слушай, надеюсь, будет большой лейбл, надеюсь. Пока что он состоит из 2 боевых единиц, артиста Енота и группа Yamaji Feiji, сейчас такие будут рэперы. Но я думаю, они скоро о них будут все говорить. То есть ждем что-то интересное в ближайшее время? Они реально прикольные, крутые. Там можете ставить, у них, по-моему, уже есть какие-то треки с этого на YouTube. Но если говорить про бизнес и забыть сейчас про фильмы, понятно, что они приносят наибольшую кассу. Какой из проектов, больше ориентированных на YouTube, сейчас коммерчески выгоден? Если вообще такие? Слушай, вопрос изначально, но там есть момент, что фильмы — это не самый коммерчески выгодный проект. То есть, допустим, «Движение крылышка рек», мы с него вообще ничего не заработали. То есть, так может быть. Можно потратить. И проблема фильма в том, что ты тратишь на это 2-3 месяца, на проект, который в кассе отображается только через там 4, 5, 6 месяцев, короче. То есть это немножечко не всегда выгодно. И в нашем случае, мы сделали 3 фильма на счету студии, и я бы не сказал, что это самые кассовые проекты, короче. То есть в кино, в принципе, можно и не лезть, можно заниматься такими другими проектами, более хайповыми. Есть проекты, с которых как-то мы зарабатывали, есть проекты, с которых чуть меньше зарабатывали. Я думаю, это нормальная ситуация, да? То есть есть проекты, с которых мы вообще ничего не зарабатываем, вот. Лютая студия. Это зато серебряная кнопка, это полностью достижение. Дотационный проект. Нет, серебряная кнопка не у Лютой студии. Серебряная кнопка у канала 1.1 ТВ, который размещает Джарайти, Телемнедейт, МХ Шоу, короче, вот эти все проекты, они на 1.1 ТВ, а 1.1 ТВ является обладателем серебряной кнопки, а вот Лютая студия, она является обладателем, я не знаю, монтажера по имени Данияр Болотбеков, и все, больше ничего у него нету, короче. Это наш фирменный значок, на самом деле не наш, конечно, это РЭК. Просто мы для себя решили, что прикольный фирменный знак 1.1 студия. Вот.
Так, это наш холл, короче, здесь. Мы очень всегда боимся, что если мы расставим столы, то наши ребята сразу начнут на них кушать и тому подобное. И именно поэтому, короче, когда эту зону сделали, здесь так и написали "This place is for поработать", чтобы здесь никто не ел, короче. А "This place for покушать" is there. Да, самое, наверное, вкусное место. Слушай, да, ну кухня, не сказать, что самое вкусное место. О, сегодня, кстати, чисто. Готовились. Я не знаю, кстати, мы не готовились вообще. Я вообще ребятам не говорил по поводу того, что вы придете, поэтому здесь может быть реальный бардак где-то в кабинетах, не пугайтесь. Но я думаю, ну мы коллектив творческий, у нас как бы все вот так вот. Здесь место, где часто всего ссорятся, как бы, чаще всего. Но я думаю, это в принципе везде тогда, на кухнях чаще всего ссорятся. Наш мини-павильончик. У нас это второй офис, как бы первый офис 1-1 студия был здесь неподалеку, и мы сделали внутри одну комнату, основную, большую, где сидели все авторы, где придумывались основные все шутки, где редактура проходила. И в КВЧках есть такое понятие "качать", ну то есть, ну, ты же знаешь, да, как ты же тоже КВЧ. Это такое понятие, когда ты придумываешь шутки, придумываешь там материал и тому подобное. И мы назвали этот кабинет "Качевая". Потом, когда переехали в этот офис, мы подумали, слушай, надо традицию оставить, давайте "Качевую" оставим, короче, потому что в ней также что-то придумывается, в ней будем также что-то снимать. Но здесь уже подошли таким с более подходом для съемок, потому что здесь поставили сразу и фермочки поставили. Здесь, кстати, снимался проект "Эмуха Шоу", вот последний сезон. До этого мы снимали все время где-то, арендовали студии, решили сделать здесь сами, короче. То есть полностью все это ребята создали. Если правильно свет расставить, то даже эти обои будут выглядеть как действительно настоящая стенка. Насколько часто вовлекаешься сам в проекты и насколько много в них именно твоих идей? Где-то я участвую как редактор, где-то участвую как креативный продюсер. Как редактор, наверное, участвую во всех, и как креативный продюсер во всех проектах. Периодически в каких-то участвую как сценарист, то есть бывает там пишу. Где-то участвую как режиссер. Вот, например, сейчас у нас проект новый выходит, главный герой будет называться, мы его делаем на Казахстан, и там я участвую как режиссер. Начали вместе со Асхатом. Это было очень давно, где-то лет 5-6 назад мы хотели типа заняться продакшн-студией. И когда ушли из Азии Микс, открыли 1-1 студию, завели ребят в проект Jarite City. И вот так и образовалась та самая первая команда, которая там у нас появилась. И мы когда с Асхатом распределяли свои роли, мы так и решили, что, слушай, нас 2 человека, 1-1, ну типа в этом вся и символика была. То есть по сути логотип символизирует Данияр и Асхат? Не сколько Данияр и Асхат, наверное, это будет немножечко чуть слишком эгоистично. Эгоистично, да. Это, наверное, больше чуть другое. Символика была в том, что это было просто распределение ролей, когда команда может распределить свои роли. То есть я ушел в режиссуру, сказал, давай, слушай, мы снимали "Биртуганчики", и нам нужно было успеть. Раньше мы снимали вдвоем, то есть он снимал одну часть, я снимал вторую часть, и вроде бы как-то успевали. Но потом поняли, что мы застреваем на уровне продюсирования, то есть кто-то должен стать продюсером, кто-то должен стать режиссером. И мы с Асхатом поговорили и решили, что вот он будет продюсером, потому что у него это реально лучше получается, я буду там режиссером. И по этой системе так и разделились. То есть у нас везде во всем есть 1-1. То есть есть человек, отвечающий за одно, есть человек, отвечающий за другое. Одна голова хорошо, 2 головы лучше, как бы, знаешь. Больше такая, наверное, символика была здесь. Но получается, вы создали команду, уйдя из Азии Микса. В чем причина ухода? Ну, хотелось просто. То есть конфликта никакого не было. То есть там, как ребята думают, что там у нас там поругались или еще что-то, не было. Ну, возможно, потом были какие-то обидки, я ну, как бы не исключаю этого. Но конфликта не было, просто пришло время и были разные интересы, разные взгляды как бы на жизнь. Ребята хотели играть в КВН, а мы хотели снимать с Асхатом. Так, здесь у нас сидит административка, то есть девочки и мальчики, которые отвечают за то, чтобы администрировать проекты во время съемочного процесса. Это у нас 1-1 Events. Новый проект получается. Это не проект, это как бы одно направление наше.
Когда мы в свое время играли в КВН, снимали «Большие люди» и тому подобное, наш главный заработок был проведение мероприятий, выступления на тоях, корпоративах и тому подобное. Мы решили как бы это направление дальше развивать и сделали здесь как бы отдельную компанию, которая занимается чистой продажей наших ведущих. Ну, то есть наши ребята, которые все ведут, выступают на корпоративах, сейчас, ну, я не знаю, наверное, топовые ведущие в Кыргызстане. То есть не буду... Ну, это все резиденты Eliminate Date и Jarrett City. Jarrett City, да. Также у нас Асхат и Ростислав тоже ведут. Они-то вообще крутые ведущие. А ты, получается, вообще на сцену не стал выходить, кроме как КВН? То есть, КВН Нет, я вел в свое время, я вел тоже, да. Но я так не кайфую от ведения, честно. Я каждый раз немножечко даже напрягаюсь. Знаешь, вот бывает же, когда, допустим, воскресенье, а завтра понедельник, и надо идти на работу, и неохота идти, прям вот неохота, короче. Вот примерно такая же ситуация у меня с корпоративами. Не всегда, но периодически я прям вот иду и с нежеланием иду, думаю, быстрее бы там все закончилось. А ну зачем так себя мучить? Я думаю, что в принципе можно найти и другой вид монетизации, поэтому я как-то себя ограничиваю от ведения. Но периодически, знаешь, когда декабрь наступает, когда появляются эти новогодние корпоративы, когда заказы увеличиваются в стоимости, я начинаю задумываться о том, что, блин, а может быть начать вести, там, периодически закидываю рекламу в себе в Инстаграм, что типа вот я ведущий, я же еще ведущий, так что если что заказывайте. Так, здесь у нас такая пристройка, ее отдельно сделали. Она появилась тогда, когда наши костюмы просто перестали помещаться. Раньше у нас был реквизитный, где содержался и реквизит, и костюмы, и все-все-все, и склад там был. Потом мы решили немножечко разделить это, потому что костюмов стало очень много, и сделали отдельное место для костюмов. То есть это костюмерная, которая здесь, ну, короче, для игровых, для ролевых игр здесь все что угодно найдете, короче. Так, это наша продакшн-студия, саунд продакшн-студия. То есть здесь будет и лейбл, да, размещаться? Пока что здесь он будет только записываться. Размещаться, я думаю, он будет, если он чуть увеличится в размерах, то я думаю, мы отдельное место найдем для этого. А пока что здесь просто записывается. Все озвучки, все, что мы видим, все, что мы слышим, практически все здесь здесь, происходит. Да. То есть по музыкальной части, студии же бывают двух видов, которые отвечают по музыкальной части, то есть записывают артистов, певцов и тому подобное. А есть, которые там, ну, такие для кинозаписи. И у нас здесь в основном вот озвучка фильмов, дублирование каких-то моментов и тому подобное. Но с недавних пор вот здесь стали вот Imagi Fage, ребята, они стали здесь записываться. У них вроде, ну, прикольно получается. Есть понятие рынок, который диктует свои условия. И мы здесь не можем снимать все, что мы захотим. Вот, типа, а давайте вот это снимем, а давайте вот то снимем. У нас телевидение не развито. То есть это не так, как во всем мире, что типа ты пришел на телек, тебе телек говорит: слушайте, хорошо, нам нравится ваш проект, вот вам деньги на пилотку, идите снимите пилотку. Ты пилотку снял, принес обратно, они говорят: о, интересно, прикольно, вот вам еще деньги на 10 выпусков. Так делается во всем мире. У нас в Кыргызстане так не делается. У нас ты сам находишь деньги, ты сам находишь деньги на пилотку, ты сам, короче, приходишь на телевидение, и где-то порой бывают какие-то каналы еще и говорят: так, платите деньги за размещение, короче. То есть это немножечко грустная история. И именно поэтому нельзя так, знаешь, типа, слушайте, а надоело снимать что-то юмористическое, давай снимем что-то другое. Нет, на юмористическое, к сожалению, больше внимания привлекает. Оно продается. И, соответственно, оно лучше продается. Ну, короче, здесь намного интереснее, когда реально кого-то красят, потому что здесь периодически заходишь, здесь какой-то мужик, как транс, разукрашенный в женщину, и это, короче, здесь пацаны собираются и угорают без конца. Это слепки? Слепки, да. Это делали резиденты или нет? Не, нам нужно было, по-моему, в каком-то проекте что-то разбивать или что-то делали слепки, короче, специально. А вот здесь ребята, короче, зафиксировали нас. Знаете, можете найти? Я, кажется, догадываюсь, где кто. Так, это Нур-Султан, да. Так. Асхата, видишь? Асхат.
Он должен как-то выделяться, да? Да, у него очень простая отличительная черта. Вот он. Да, видно, вот его родинка. Так. И Так, еще есть Баха и есть я. Баха, наверное, где-нибудь с ирокезом должен быть, нет? Нет, Баха не из Азии Микс, Баха Матиним наш продюсер. Так, Мой партнер. вот Даниэль. Это все верно, да. Это по моей кепке, короче. Моя знаменитая кепка с Микки Маусом. А Баха вот он, с Джусаем. Он у нас дунганин, и вот они так решили сделать это. Здесь такая небольшая галерейка, это фотографии с наших различных мероприятий, то есть и съемок. У нас здесь около 50 человек в компании. Не все как бы в штате, но все возле нас, как бы, потому что творческая организация, тяжело штат набрать людей. Здесь один человек пришел, завтра у него вдохновения нет, он ушел, через 3 года, через 3 дня он сказал, я не хочу этим заниматься, через 3 месяца я хочу этим заниматься. Ну, поэтому они все туда-сюда бегают, короче. И поэтому у нас очень большая как бы компания, мы всегда делаем какие-то мероприятия. У нас на каждый Новый год мы делаем костюмированную вечеринку. Это прям у нас такая традиция. И костюмированная вечеринка должна быть в стиле типа костюмы должны быть из кино, ютуба, сериалов, мультфильмов и тому подобное. Короче. Ребята, кто-то заморачивается, кто-то не заморачивается. Костюмерная же есть рядом, они просто ее заходят, начинают ее грабить, короче, все одеваются и выходят. А кто-то прям заморачивается. А кто-то берет хайповые образы. Да, кто берет местные. хайповые образы, да, вот Зире и Харли Квинн. Знаешь, вот как бывают пранки, где людей пугают. Ну, вроде прикольно, но некоторые вещи реально, ну, перегибают. Ты не понимаешь, зачем это делать, для чего это, цель какая? Просто постебаться над трусостью человека, над тем, что человек мог испугаться чего-то. Ну, разные люди бывают, и кто-то может действительно испугаться. Я вот это не понимаю, для меня это странный хайп. А если вот говорить про нашу страну, как часто вообще приходится слышать в адрес ваших продуктов уят? Ну или редко? О, ну частенько бывает, Каждое понятие уят у человека же разное. Понимаешь, ну для кого-то уят вот такое декольте, а для кого-то уят, когда там коленку показали. Понимаешь? Для кого-то уят говорит на эту тему, а для кого-то уят говорит на другую тему, короче. Ну, это тут все зависит от людей. Это, знаешь, как с юмором бывает. Тоже понятие, ну, как бы, довольно... Критериев нету у юмора. Что вот, типа, как сказать, вот эталон хорошего юмора. Или вот эталон хорошего юмора. Ну нет такого. И частенько бывает, что человек не понял, например, скетч, не понял какой-то наш контент и говорит, вы что делаете, вы там развращаете тех-то или развращаете этих. Так, это наша монтажная часть, короче, здесь у нас находятся монтажки. Девочки здесь, которые не должны сидеть за монтажными компами, сидят за монтажными компами. Да, здесь проходят, получается, все наши проекты монтируются. А вот наши ребята, это вот я про них говорил, рэперы, Ямаджи, Фейджи. Они вот здесь готовят новые треки. То есть это будущие звезды. Я надеюсь, я очень надеюсь. Салам алейкум. Видишь, как я сразу отыграл. Здесь сидит своя команда, которая занимается тем, что вот размещает все наши проекты по всем нашим соцсетям. Плюс у нас есть еще новые задачи, новые какие-то цели. Так, это кабинет Асхата с Бахтияром. Асхат с Бахой занимается продюсерской административной частью, мы с Расей креативной частью. Это их кабинет, он такой более строгий. Я же говорю, вот не готовились, вот все разбросано, все. Так, здесь, короче, огромное количество различных наших наград и тому подобное, всякие благодарственные письма. Ну, такого интересного нет, ну, разве что вот та самая кнопочка серебряная. Вот 1.1 ТВ. Мы, если профилируемся на производстве юмористического контента, мы не можем являться там продакшеном по всем направлениям. Мы клипы не снимаем, например. Очень хотелось бы, но не снимаем. Отдаем должное другим студиям и заказываем клипы у них. То есть в этом плане мы отдаем, как бы у нас есть такое иногда на аутсорсинге какие-то вещи мы заказываем. Также и с фотографами. Любой наш оператор может сфотографировать, но у любого нашего оператора полно работы. Так, это мой кабинет с Ростиславом. Да, он включен здесь, да? То есть это святая святых всех идей и креативов.
Нет, ну не сказал бы, она сейчас будет, это комната святая, святых всего креатива, это больше комната для редактуры, комната для рассказывания новых проектов и тому подобное. Когда мы делали ремонт, мы, короче, сказали, слушайте, мы хотим, чтобы у нас все было круто, как бы по ремонту, но нужно сделать из дешевых предметов, и поэтому весь ремонт так и делался. То есть это обычные рейки, которые подожгли и там покрасили, короче, лаком. То есть это на самом деле очень недорого, но выглядит очень прикольно. Заказали щит Капитана Америки. Я очень люблю Marvel. Ну, ребята сделали самые кассовые фильмы. То есть больше них никто не зарабатывал. И с этой точки зрения я просто, не знаю, чуть ли не поклоняюсь им, потому что мне очень нравится то, что они делают. Супергерои изначально был контент несерьезный для детей. Продавался внизу на прилавках, короче. А сейчас фильмы про супергероев собирают самые кассовые как бы сборы. Это, мне кажется, многого стоит, короче. А если вот говорить про твой жизненный путь, то как ты к этому пришел, с чего все началось? Началось все с КВН. Все началось с КВН. Мы начали играть в межфакультетских играх в Славяне. Познакомились с Эльдиаром. Эльдиар забрал нас в свою команду. И, ну, надо отдать должное, очень большой вклад он внес в нас. И фундамент. Все благодаря Эльдиару. Потому что если бы он не показал нам, что вот так можно зарабатывать, наверное, этого ничего не было. На рынке производства видеоконтента я считаю, что вообще конкурентов очень мало. Ну как бы, если ты делаешь видеоконтент коммерческий, то да, там конкуренции много. А если делаешь видеоконтент творческий, то я там не вижу конкурентов. Ну ты сегодня человек снимает вайны, завтра он что-то новое придумал, и это будет тоже просматриваться. Рынок всегда большой, люди всегда хотят чего-то нового смотреть. Нет такого, что я смотрю только это. Нет, человек готов посмотреть все, что угодно, главное ему, чтобы это нравилось. И поэтому я считаю, что здесь конкретно на творческом рынке конкуренции почти нету, потому что люди всегда чего-то хотят увидеть. Конкуренция должна быть самим собой. А можно ли назвать Джарай Сити преемницей, вернее, скетч-шоу Джарай Сити назвать преемником больших людей? Да, наверное, можно. Ну, потому что как бы и то мы делали, и это мы делали. С больших людей вообще началась вся моя как бы карьера режиссера, скажем, режиссера-самоучки. До больших людей я ничего не снимал. То есть я снимал какие-то свои вещи там и тому подобное. Мне всегда была тяга к этому. Я для своей жены всегда делал какие-то видео, подарочки. Ну, бабок не было, надо было как-то выезжать, понимаешь? Надо было как-то выкручиваться, и типа я выкручивался романтикой. Она всегда говорит, кстати, что типа раньше я был романтичный, а сейчас перестал им быть. А сейчас деньги появились. Деньги появились, а Джарай Сити купи там это. Я шучу, на самом деле не так. Мне кажется, она преувеличивает, просто лишний раз пытается напомнить о том, чтобы я не забывал о романтике. Во время больших людей Эльдиар предложил мне, типа, говорит, давай поснимай. Ну, во-первых, это его освобождало, то есть у него появлялось время, я мог снимать, он мог заниматься чем-то другим. Во-вторых, мне это реально нравилось, я реально кайфанул от этого, потому что раньше у меня было такое мнение, чтобы стать режиссером, ты должен, короче, прям учиться на режиссера, ты должен где-то протратить время на обучение. Окей, потратить очень плохое слово, наверное. Ты должен найти время на обучение и тому подобное. Но когда начались большие люди, я просто понял, что оказывается, к этому можно прийти, если этого захотеть. Да, это будет не супер крутое, но это будут хоть какие-то первые шаги к твоему осуществлению твоего желания, твоей мечты. И в больших людях я прям реально кайфанул от того, что вау, что это вот так можно снимать, оказывается, можно просто захотеть. И это был действительно классный пример, да, того, что если ты чего-то хочешь, надо просто начать что-то делать. Образование реально нужно, как бы. Но да, оказывается, можно начинать и без образования, но на это только начать. Если хочешь расти, мне кажется, в любом случае нужно образование. Ну вот, говоря про дисциплину вообще в творческой команде, насколько вот тяжело контролировать ребят, потому что, понятно, творческие люди — это люди, которые живут в своем тяжело. мире. Слушай, вот разные люди, там, Асхат отвечает, там, скажем, за всех людей, там, за техническую часть, за административную часть. Я отвечаю, получается, за креативную часть, и за ребят креативной части. И, бывает тяжеловато. Знаешь, во время Джарай Сити они мне один бойкот устроили. У нас был прям такой момент, когда
Ну, и у меня был сложный период. У меня только родился сын, короче. Я отработал просто там чуть ли как не на войне, на бертуганчике, потерял очень много здоровья, нервов. У меня язва вылезла, короче, во время джаротити она еще обострилась. И я очень сильно нервничал. И был тот период, когда я не мог сдерживать свои нервы, короче. И я очень много кричал на ребят, прям орал на них, короче. Ну, не из-за того, что там, знаешь, типа, слушай, ты что пришел в таком пиджаке и орал? Нет, там за дело, да, как бы. Конечно, можно было не орать, но я думаю, что это было по делу. Но, тем не менее, ребятам это не нравилось, и они, короче, как-то решили мне устроить бойкот, собрались все, короче, говорят, все, мы не хотим работать, все, нас орут, короче, нам это не нравится. Но спасибо им большое, что они это сделали, потому что, ну, я не пытался их сломать, сказать, нет, все-таки вы не правы, вас ругают за дело. Я решил, короче, окей, я исправлюсь, и потом спокойно скажу им, что они по-любому были неправы. Ну, в принципе, так и вышло. Сейчас я уже стараюсь меньше, как бы, кричать. Ну, то есть, ну, реально, наверное, не кричу, если так уж рассуждать, я вообще уже не кричу. Нет никого! Вот с этого и начинаются все наши ссоры, что где вы все ходите? Ну, на самом деле, ребята очень ответственные, это знакомься, это Ильдар. Ну, Ильдар, наверное, вы видели, он тоже снимался в Джаросити. Ильдар наш, как бы, директор креативной группы. Привет. Здравствуй, Ильдар. Типа. Да, вот познакомились, да. А где все? Не знаю. А кто знает? Есть ведущий, а остальные не знаю, ребята, где. Это основная часть креативных наших ребят. Кто из них самый примерный в плане дисциплины? Ну, он сидит здесь, в принципе, вот он здесь. Ну, он больше всех искофнит, да, если что-то потом не так, короче. Поэтому тут очень такой спорный момент. Что для меня как бы тяжелее воспринимается? То, что он иногда, то, что он как бы ответственный, это классно. А иногда то, что он начинает вонять и говорит, что блин, мне это не нравится, то не нравится, вот это уже другая проблема. Вот. Еще он обладает свойством делать вид, что он ничего не слышит, но на самом деле он все слышит. Вы о чем? Вот здесь, кстати, написаны их любимые словечки. Они, короче, очень долго думали, короче, как сделать дизайн в своей комнате, в своем кабинете, и решили прописать фразы, которые как-то связаны с ними, фразы, которые мы часто употребляем и тому подобное. Тут много всего. Например, вот есть фраза «маглы не поймут». Очень прикольная фраза, короче, кто смотрел Гарри Поттера, там есть такое понятие маглы, это обычные люди, есть колдуны и есть обычные люди. И типа, когда мы какую-то шутку придумываем, мы говорим, это же маглы не поймут. Ну типа, КВНщики могут понять, а маглы не поймут, короче. Ну типа, мы тоже колдуны. Внутричек, да, так называемый? Да. Или, это на маглов зайдет, короче. Зеленстрой подарили. Сделали такую тему. Они сами сделали? Да, как-то мы с ними встретились, и был разговор на тему того, что нужно что-то делать с пиаром Зеленстроя, потому что Зеленстрой действительно делает очень много, но люди об этом ни хера не знают, короче. Они узнают о Зеленстрое только тогда, когда они срубают деревья или деревья падают, короче. Потому что они даже срубают сухие деревья и тому подобное, которые могут быть потенциально опасными для граждан. Они из них тоже делают вот скамейки, сделанные из сухих деревьев. Ну вот в чем причина того, что ушли в Казахстан, то есть частично проектами? Для чего делаете? Ну вот, когда производится молоко. Молоко, когда производится и когда его становятся излишки, это нормальная ситуация, что это молоко импортируется в другие страны. Ну, примерно такая же ситуация. То есть я очень не люблю, когда начинают говорить, типа, продались, там, туда. Я не понимаю даже логики, что значит продались. Но это же нормальная ситуация, что люди производят какой-то продукт, его становится очень много, они хотят его вывозить, импортировать в другие страны. И такая же ситуация, ну, типа... А где выгодней? Здесь или там? Выгоднее в плане финансового, конечно, там, потому что там рынок больше. Всем привет! Вы находитесь на съемках нового проекта. Пока название говорить не буду, но у нас на съемках Жека.
хочется делать фильм ужасов, хочется делать какое-то авторское кино. Уже реально хочется. Раньше я думал, что нет, типа, нафиг мне это авторское кино, я буду делать чисто коммерческую тему, типа, мне это, ну, как бы больше прикалывает. Ну, реально, меня прикалывает коммерческая тема только с точки зрения какого-то спортивного интереса, что, о, видели, оттуда нормально заработали, а с этого проекта еще там заработали, а этот проект мало заработали. Но с этой точки зрения мне нравится заниматься коммерческими проектами. Что нужно сделать человеку, если он хочет открыть какую-то свою студию творческую? Главное желание. Здесь все упирается в желание, а дальше все будет зависеть от вашей ответственности, от вашего стержня, от вашего самодисциплины. То есть, ну, я думаю, я сейчас говорю очень очевидные вещи, но, увы, так оно и есть. Если вы хотите что-то, чтобы у вас получилось, надо захотеть это, а потом просто, не сворачивая с пути, сделать это так, чтобы оно принесло какие-то плоды. А насколько вообще открыта 1-1 студия для людей, которые хотят двигаться в этом Мы направлении? открыты. Но есть другой момент. Люди думают, что типа видеопроизводство это все так легко, это прикольно. Пришел там, типа, часик постоял, там что-то поделали, короче, там. Порой бывают такие моменты, что приходят стажеры, такие думают, что это примерно вот такая работа, а потом они 15 часов пашут на площадке. Ну, затянулись съемки, так может быть, короче. И на следующий день у них уже желания нету этим заниматься. И поэтому в этом плане мы открыты для всех. И как попасть, вот что сделать, если нет знакомого? Доказать самому себе, что человек способен выдержать такой, так скажем, такое вот напряжение в работе, да? Что типа нагрузка это в виде там нескольких съемочных дней, там бессонных ночей и тому подобное. Если человек сам себе доказал, что он это может вытерпеть, если он это хочет этим заниматься, то значит он может оставаться у нас работать. То есть просто прийти и сказать: здрасте, хочу у вас работать. Ну и есть еще другой момент. Мы не можем, мы бы так бы всех, конечно, устроили, мы чисто по деньгам не можем как бы позволить всех мотивировать финансово. Но ребята, которые к нам приходили, есть ребята, я еще раз как бы их в пример привожу, что они пришли вот просто захотели, доказали, смогли и чего-то добились, короче. Ну, то есть, наверное, точно так же, как я вот дал совет, типа, что делать ребятам, если захотят открывать продакшн-студию, ну, просто желание, также и тот же совет, кто хочет попасть к нам в студию. Если хотите, у вас получится, надо просто хотеть. Ну и надо себе доказать, что вы можете этого. Потому что иногда человек приходит, потом походит, устанет и такой думает, нахер это надо. Ну действительно, нахер ему надо. А может быть он лучше там банкиром будет или там, я не знаю, торты печь будет, короче. А тут он просто из-за своей романтической натуры подумал, кино, типа надо туда пойти, там ведь все так прикольно, стану звездой. Ну, увы, не всегда все так легко, короче. Слушай, спасибо огромное. Это было очень ценно. Надеюсь. 1,5 часа объемной информации. Да. А вы увидели 20 минут только, да. А болтал я тут, короче, где-то часа 3 и вырезали все бессовестно. Оставили самое важное и нужное. Спасибо огромное. Все, ладно.